Всем привет, ребят! Вы на канале Вика Милка. Перед началом ролика обязательно ставьте лайки этому видео, комментируйте и подписывайтесь на мой канал. А мы начинаем. Итак, сегодня я буду делать АСМР с помощью обычного микрофона. Поскольку перед началом ролика я решила не сразу делать АСМР, а просто сказать обычным голосом, то сейчас я начну делать АСМР. Я начинаю включать его. Все, я его включила.